Всем привет! Вы на канале 88 клубков. Это канал по вязанию. Меня зовут Настя. Сегодня я вяжу трендовую сумку из рафии с фермуаром. Многие бренды в этом сезоне пустили в продажу именно эту модель. Вместительная и функциональная, при этом простая и очень стильная. Я приготовила фермуар размером 20 сантиметров. Подойдет любой размер в зависимости от вашего запроса. В открытом виде 17-18 сантиметров. Также сантиметровую ленту на каждом этапе озвучиваю количество петель и размеры моих деталей в сантиметрах. Вы можете заменить материал, связать изделие из натуральной рафии или из джута. Тоже будет очень здорово. Я использую рафию 100% целлюлозы. Это бюджетная рафия. Она прекрасно держит форму. Изделия из нее имеют каркас. Вы можете использовать натуральную рафию. Тоже будет здорово за счет формы изделия. Легко помещусь в один моток, даже возможно меньше. Приготовила ножницы, клей-карандаш, часто использую его при работе с рафией. И работать буду крючком 3,5 мм. Изделие будет достаточно плотное, даже по желанию можно не вшивать подклад, на ваше усмотрение. Подписывайтесь на мой канал, все необходимые ссылки остаются в описании под этим роликом. Переходим к работе. Начинаю с оформления фермуара, для того, чтобы не отвлекаться в последующем. Расправляю нить рафии. Эта нить достаточно широкая и плотная. Я заготовила несколько метров. Здесь зафиксирую с помощью клея-карандаша. Мне нужно обмотать от изгиба до изгиба. Достаточно плотно. Здесь веду нить под углом и продеваю моток внутрь фермуара. Кое-где я еще раз промажу клеем, чтобы зафиксировать. В основном на поворотах. До поворотов можно просто делать намотку. Будет и так достаточно крепко. Далее эта обмотка еще обвяжется. Все края нити хорошенько зафиксированы с помощью того же клея-карандаша. Убираю подготовленный фермуар в сторону и перехожу к вязанию. Набрасываю нить на крючок, короткий край перед работой. Подхватываю, формирую первую петлю. Далее достаточно плотно, чтобы между петлями был минимальный просвет. Набираю 11 воздушных петель. Теперь одну петлю, первую пропускаю, она остается на петлю подъема, в заднюю перемычку вставляю крючок. 2 дужки кромочной косы остаются на этой стороне. И провязываю столбик без накида. Достаточно плотненько. С помощью крючка 3,5 мм это легко сделать. Следующая точка. Провязываю столбик без накида. Так до конца ряда у меня получается 10 столбиков. На этом этапе размеры основания донышка 6,5-7 сантиметров. Для изделия большего размера, соответственно, досмотрите ролик до конца. Ориентируясь на мои размеры в сантиметрах, можно добавить петли. В конце каждого ряда донышко вяжется поворотными рядами, петля подъема. Переворачиваю, здесь сразу край начала ввязываю в полотно. И за обе дужки кромочной косы вяжу столбики без накида в обратном направлении. Вставляю крючок за обе дужки, подхватываю рабочую нить, достаточно компактно, столбик без накида. Этим рядом край начала ввязывается в полотно, и в последующем прятать его будет не нужно. Так не меняется количество столбиков в ряд, по 10 туда-обратно, петля подъема, переворачиваю снова за обе дужки кромочной косы столбики без накида. Навязываю количество рядов, необходимое для моего размера фермуара. У меня провязано 35 рядов.
Я сейчас снимаю мерку с половины фермуара по нижней центральной части, от изгиба до изгиба. У вас может быть фермуар другого размера, у меня получается 32 сантиметра. Полупериметр с навязанным донышком должен совпасть, ну плюс-минус, может быть небольшая погрешность. 32 сантиметра. Теперь следующим рядом я делаю обвязку донышка и делаю запас петель на выточки, которые предусмотрены формой изделия. Здесь сейчас на повороте в точку я провязываю 3 петли. Одна провязана концом ряда, вторая, третья сюда. Перехожу на эту сторону, то есть по периметру. Вставляю крючок напротив каждого ряда. Вот у меня 35 рядов, значит по этой стороне получится 35 петель. Плюс каждый угол я провязываю по 3 петли для плавного вот такого вот закругления. Вот напротив каждого ряда ряды чередуются. Один лицевой, другой изнаночный. Следующий угол, в угловую точку 3 столбика. 1, 2, 3. И перехожу, провязываю за обе дужки по этой стороне столбики без накида. Так продолжаю. Круг завершится в этой точке. Тоже провяжется 3 столбика. Здесь завершается ряд, остаются последние точки для провязывания. Я прихожу в точку, куда был провязан первый столбик этого ряда. Вставляю сюда крючок и провязываю в эту точку еще 2 столбика. Вместе с первым будет 3 столбика. Готово. Теперь можно соединить ряд здесь. Это и есть донышко, его можно отпарить, потому что после того, как навяжутся стенки, это будет сделать сложнее. Увожу петлю в первую кромочную косу, вот так. И здесь в этой точке в соединение вставляю крючок, подхватываю уведенную петлю и формирую столбик на следующий ряд. Воздушная, вот так. В круг у меня получается 94 петли. Это количество должно делиться на 2. Если петель у вас не хватает до четности, просто здесь провяжите лишний столбик. У меня 94 делится на 2. Получается по 47 петель на половину фермуара. Здесь я продолжаю навязывать глубину. Я отпарила донышко, оно стало прекрасно держать форму, плотное и каркасное. Теперь напоминаю, в прошлом ряду обвязки у меня было провязано 3 петли в одну точку в каждом углу. Здесь, здесь и здесь тоже. Следующим рядом я тоже сделаю добавление, чтобы выдержать четность петель. К моим петлям добавится еще 8. Провяжу добавление здесь, здесь, это в углах, то есть 2 добавки на одном углу, 2 добавки на другом углу. Здесь было 3 петли, вот между крайними петлями из 3 я добавляю еще здесь 2 провяжу, здесь 2, уже не в одну точку, а в 2 разные точки по 2 петли здесь. И соответственно для симметрии здесь то же самое. Таким образом из 94 петель у меня получится плюс 8, 102 петли. Продолжаю. Этот объем увеличит объем сумки, но не увеличит объем донышка. Сумка будет смотреться миниатюрно, но при этом очень вместительно. Вот первая точка, в нее провязываю просто в одну точку 2 одинаковых столбика. Первый, второй. Следующая точка, первый, второй. Так продолжаю по ровной.
и делаю добавки во всех намеченных точках. У меня завершается второй круговой ряд с добавлениями. Вот они, 2 точки подряд, куда мне нужно провязать по 2 столбика. Первая точка, 2 столбика. И вторая точка — это точка начала ряда, то есть сюда довязываю еще 1 столбик. Первый столбик провязан в начале ряда. Вытягиваю петлю немножко больше обычного и в первую кромочную петлю этого ряда увожу эту петлю наизнанку. Далее вставляю крючок в соединение, подхватываю уведенную петлю. Здесь не перетягиваю, чтобы этого соединения не было сильно видно, но и не провязываю слишком слабо. Первый столбик следующего ряда. На следующий круговой ряд, соответственно, маркирую по 2 точки в углу. Эти точки должны соответствовать визуальной угловой части, без привязки к предыдущим добавлениям. Просто нахожу 2 точки для провязывания рядом, которые соответствуют вершине, повороту здесь, здесь, здесь. И так провязываю еще 2 ряда с добавками. От моих первоначальных 94 петель, которые я в соответствии с фермуаром рассчитывала, 47 по открытой части здесь, 47 здесь, у меня должно добавиться 24 петли к объему для выточек по центру изделия. 12 на выточку с одной стороны и 12 на выточку с другой. Я, получается, добавила уже 8 и 8, 16. Вот мне нужно провязать еще 2 ряда с добавлениями по 8 петель в каждом ряду. Этот и следующий ряд маркирую 2 угловые точки рядом и провязываю с добавками. Должно получиться количество петель в круг 94 плюс 24. Соответственно, 118 петель, необходимое количество к размеру моего фермуара. Я еще раз хорошенько отпарила ровную часть донышка. Эта рафия прекрасно принимает придаваемую ей форму. Итак, у меня провязано дно поворотными рядами. Следующий обвязочный ряд сделал количество петель в круг 94 и еще 3 ряда с добавками по 8 в ряд. Сейчас у меня 118 петель в круг. 94 петли соответствуют размеру фермуара и плюс еще 24 петли на защипы, 12 с этой стороны и 12 с этой. Размер донышка 30 сантиметров на 11 сантиметров по короткому краю. Теперь я перехожу на вязание по кругу без добавлений. Количество петель в круг меняться не будет. Навязываю глубину изделия необходимую. Все зависит от вашего запроса. Периодически примеряюсь к фермуару. Ряд за рядом соединяю ряды по аналогии, как предыдущие ряды. Здесь по повороту не делаю добавлений и не делаю убавлений. Вяжу ряд за рядом. На этом этапе у меня провязано 24 ряда после последнего ряда с добавлениями, то есть от этой точки. Глубина изделия до поворотных рядов 19-18 сантиметров, в зависимости как померить. Можно навязать изделие глубже, но мне уже достаточно. На этом этапе идеальный момент вшить подкладку. У меня будет подкладка вкладышем, поэтому я этого не делаю. Изделие смотрелось криво-косо до того момента, пока я его не отпарила. Прекрасно держатся стенки. Имеет очень лаконичную и гармоничную форму моя заготовка. Итак, я наметила боковые точки,
здесь ровно отцентровала, не высчитывала, а именно на визуальный центр вышла, маркировала. И напротив, напоминаю, у меня 118 петель в круг, минус 2, которые я маркировала, их не буду считать, они придутся полностью сюда, на изгиб. У меня остается 116 петель, пополам 58 петель с одной стороны, 58 с другой. 58 поделила еще пополам, здесь отсчитала и маркировала сам столбик, потому что эта петля в эту сторону ушла, это в эту. То есть тут 29 петель до маркера. И от этой точки кромочных точек 29 до этого маркера. По противоположной стороне, соответственно, то же самое. То есть полностью нашла центры, тут захватив по одной петле. Здесь, не захватывая петли, маркирую столбик. Перехожу на вязание ряда, который соберет изделие и сделает основную форму этой сумочки. Провязываю столбики без накида до примерно вот этих точек, до этого края. Здесь я буду собирать 3 петли на 3 петли, то есть вот так у меня соберутся петли и скроется 6 петель по этой стороне, соответственно 6 по этой, те самые 12, и 12 петель с этой стороны, соответственно минус те самые 24 петли, которые я добавляла круговыми угловыми добавками. Вот я на данном этапе вяжу примерно до этой точки. Я приближаюсь к маркированной точке. Еще раз, вот у меня маркированный столбик 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 9 петель свяжутся в выточку. Подгибаю 3 сюда и 3 сюда. И очень внимательно мне нужно сейчас проколоть за верхние кромочные точки соответствующие петли. Вот, сложилось в один столбик, следующий столбик и еще один столбик ровно до маркера. Хорошенько притягиваю, достаточно туго, провязываю столбик без накида. Следующая петля. Снова обе дужки, обе дужки, обе дужки. И последняя, здесь тоже внимательно прокалываю обе дужки, очень тесно. Можно уже удалить маркер, чтобы он не мешал. Вот она петля. И столбик без накида. Готово. Вот так аккуратно смотрится выточка. Здесь идет встречная выточка сразу без отступа. Также 3 петли, 3 петли и 3 петли. Хорошенько равняю, проверяю себя. 1, 2, 3, 1, 2, 3. И прокалываю соответствующие точки. Не теряю, не пропускаю. Столбик без накида. Следующая точка. Подбираю все 3 петли за обе дужки. Столбик без накида. И последняя тоже здесь, чтобы она не провисла и не потерялась, провязываю. Вот так очень аккуратно, объемно смотрится моя выточка. Защип. По этой стороне делаю то же самое. Завершаю ряд. Ряд завершается. Я отматываю край нити, с которым комфортно работать. Не нужно очень много, все равно придется добавлять. Теперь вынимаю петлю и полностью вытягиваю этот край. Здесь последний столбик у меня уже провязан. Буду делать соединение. Первая кромочная точка между первым и вторым столбиком этого ряда. Увожу петлю туда. Хорошенько стягиваю первый и последний столбик с помощью нити. И возвращаю петлю в исходную точку для того, чтобы закольцевать полностью последний ряд. У меня здесь одинаковые петли по всему периметру. Готово. Теперь мне нужно эту нить расправить, как я это делала
подготавливая сам фермуар, чтобы она была пышная, ровная. Расправляю ее полностью и вставляю в иглу. Готово. Теперь прикладываю фермуар. На маркированных крайних боковых точках у меня придется изгиб. Поэтому я оборачиваю расправленную нить вокруг фермуара. Здесь кое-где надо подкрутить. И ввожу иглу в следующую точку за обе дужки кромочной косы. Поэтапно, аккуратно, методично каждую. Так я точку обработаю и притяну фермуар. Вот так аккуратно, без лишней толщины, прям притягиваю, чтобы обмотка сравнялась с той обмоткой, которую я делала ранее. Теперь следующая точка за обе дужки. Протягиваю. Поворачиваю нить удобно, чтобы она обняла фермуар здесь у основания. И хорошенько притягиваю. Так, точка за точкой ориентируюсь лишь на сгибы и маркеры. Здесь на изгиб у меня отведена одна кромочная коса. Я повторно вставляю в предыдущую точку иглу, чтобы закрепиться именно на изгибе. Во все остальные кромочные точки игла входит по одному разу. И здесь сразу перехожу, пропуская точку изгиба, следующую. Маркер можно удалить. И продолжаю здесь то же самое, повторно в эту же точку, только на изгибе. Провожу. Продолжаю пришивание. По объему изделия у меня совпадает размер длина фермуара с крайней частью сумки. Здесь делаю то же самое, все по кругу. У меня заканчивается первоначальный отрез нити. Просто подклеиваю примерно такую же длину. И здесь у основания я тоже подклеила. Можно клеить и по ходу привязки для большей надежности. Но там я просто фиксирую, и так получается достаточно крепко. Продолжаю все то же самое. Я укоротила нить, спрятала и подклеила. У меня предусмотрен вкладыш органайзер. Его я также буду закреплять с помощью нити. Он прекрасно подходит под этот размер фермуара. Изделие будет смотреться здорово в любом цвете на ваше усмотрение. Можно добавить плечевой ремень. Объемное, очень легкое, вместительное, здорово держит форму без дополнительного каркаса. Да, вязать из натуральной рафии немножко проще, целлюлозная жестче и суше, но результат вас обязательно порадует. После отпаривания нить занимает свое место, смотрится очень стильно и дорого, несмотря на ее бюджетность. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, все необходимые ссылки в описании. Всем пока!